the legend of the phoenix. А вы знали, когда ты его сфотографировал? На самом деле, я с ним фотографировал. What keeps the planet spinning? Чтобы мы удачно съездили, чтобы все прошло у нас хорошо. Выкупили невесту, ну и уже привезли в ресторан. Нет, Женю мы увели и спрятали. Тебе надо ее найти. Your gift keeps on giving. What is this? Попрошу. И море, только море за кормой. Синее море и далекий путь домой. Женю? Женю невесту. У меня сегодня свадьба, у меня невесту украли. Мне нужна Женя невеста. Она у вас или не у вас? Ну, зачем мне эта Женя? Женя мне нужна, я ее люблю. Буду ей кофе, буду ей в постель носить. Чай. Пару хороших женщин. Не, меня только одна интересует женщина, Женечка моя. Очень здорово, если он проходит в любви. Мы желаем, чтобы ваш союз на все время именно проходил в большой-большой любви, нежности. И чтобы вы понимали друг друга, ценили.
And it's so sad to think that she don't see what I see. But every time she asks me, do I look okay? I say, when I see your face, there's not a thing that I would change. 'Cause you're amazing, just the way you are. And when you smile, the whole world stops and stares for a while. Кушай на здоровье, зайка. Her lips, I could kiss them all day if she'd let me. Her laugh, she hates what I think, it's so sexy. She's so beautiful, and I tell her every day. Oh, you know, I never ask you to change. If perfect's what you're searching for, then just stay the same. So don't even bother asking if you look okay. You know I'll say, when I see your face, there's not a thing that I would change. 'Cause you're amazing, just the way you are. Событии, церемонии бракосочетания двух любящих друг друга людей, Николая и Евгении. Уважаемые невеста и жених, сегодня мы волнуемся вместе с вами и хорошо понимаем, какой ответственный, праздничный и торжественный день у всех вас. Сегодня самое прекрасное и незабываемое событие вашей жизни. Создание семьи – это начало доброго союза двух любящих сердец. С этого дня вы пойдете рука об руку, вместе переживая и радость счастливых дней, и огорчений. Соблюдая торжественный обряд в присутствии ваших родных и близких, я обязана спросить вас, является ли ваше решение вступить в брак взаимным и добровольным. Прошу ответить вас, Евгения. Да. Прошу ответить вас, Николай. Да. С вашего взаимного согласия, доброй воли и в соответствии с Семейным кодексом Республики Беларусь
ваш брак регистрируется. Прошу вас подойти и подписать актовую запись о заключении брака. Начинать поздравлять друг друга. С давних времен о святости брака напоминают обручальные кольца. Они – знак верности и непрерывности брачного союза. Прошу вас, наденьте друг другу обручальные кольца. И пусть они напоминают вам, что рядом есть человек, который всегда правильно поймет сердце, которое правильно рассудит. Прошу вас. Дорогие супруги, дорогой любви вы пришли к нам, соединив свои судьбы семейным союзом. Отныне вы муж и жена. Сохраните дар первых счастливых дней и пронесите их чистоту сквозь долгие годы жизни. Пусть ваше счастье будет светлым и чистым, как весеннее небо, долгим, как вся ваша жизнь, и прекрасным, как ваша большая любовь. Отныне вы муж и жена. Ваш брак законный. Поздравьте друг друга. Всегда вместе, и пусть никакие преграды не разлучают вас. А важно, куда вы ее приведете. Любите друг друга, оберегайте друг друга. Я очень жду племянника или племянницу, я
просто очень жду. Сразу обоих. Уважаемые пассажиры, все в вашей жизни будет хорошо. Будьте счастливы и любите друг друга. Цените каждую минутку вашей семейной жизни. Большое поздравляю вас с рождением вашей семьи. Совет вам на любовь. What keeps the planet spinning? Очень, очень стильные, наверное, сценаристы.
Дорогие друзья, вот и подошло к концу наше мероприятие. Звезды разрушаются по своим звездным домам. Лимузины не паркованы. А мы прощаемся с вами. One time and last for